привет! С вами Соня, Ваня и Миша. Мы сегодня хотим поставить вот эту вот большую коробку в костер. Не знаю, что получится. Да, Ну, короче, давайте. начинаем. Раз, два, три. Моя нога. Так, все. Что будет? Все тушат огонь. Блин, ничего не видно. Ну ладно. Сейчас. Вы наверняка Что произойдет? О, она начинает. Ребят, давайте отойдем. Да, вдруг еще бомба. Мы просто это уже делали. Мы уже знаем, что надо делать. Господи, не надо близко подходить. Да, Случится пожар. Да, он и так Ой, случится. ой. Пошел. Вот смотрите, сейчас будет. А, нет, дыма не будет. Вот. Есть, да? Вот, смотрите. Она не вспыхнула, печаль. Но Дым Вы- все равно есть. огромный, вам ничего не видно. Клей тает. Вот. Ой-ой-ой! Ребята! Он поднялся. Вот это костер. Давайте- Давайте прыгать через костер. Смотрите. Вам, наверное, это очень отлично на съемке видно. О, Очень красивый костер. помогай, убирай кое-что. Он упал маленько. Ну так, маленько, можно уже я. Блин, искра. Нету искры. Ну, Просто эпик. Мне Да. кажется, мы зря столько сил потратили. было классно. Блинчик, здесь опять какая-то фигня. Они летают. Опять. Это звезды. О, ребята. Смотрите, это красиво. Ребята, это только для вас. Это для эпика. Миша, отойди. Это только для вас. Вау. Это все для вас. Да. Вот еще. Это все для вас. Вы просто обязаны поставить лайк за это. Да. Нас, конечно, родители дома забьют, потому что мы это делаем в моем Да, доме. поэтому вы должны Поставить лайк обязательно и поставить поддержать лайк. нас лайком. То видео больше не будет. Да. Давайте наберем 500 лайков пока что. давайте наберем 500 лайков, и тогда мы будем жить. Нет, давайте наберем 500 лайков, и мы сделаем видео, где мы накладываем аж 10 слоев картонок. Думаю, Давайте. Если мы наберем 500 лайков за ближайшие 2 недели. Но я знаю, что этого не случится. Поэтому, ребят, пожалуйста, хотя бы сколько-то. Если вы хотите супер эпичное видео, 10 слоев коробок на огромный костер, то ставь лайк. Слушай, ты уверен, что мы это сможем столько картонок найти? Денег много. Так, подождите. Давайте еще полежка подбросим. А что это не очень? Ну ладно. Давайте, давайте. всем пока. С Да, вами да, был подожди. Миша. Да, Ваня и Соня. И еще ставь лайк, если любишь котиков, и ставь лайк, если не любишь курить. И думаешь, что это неправильно. И чтобы все люди, которые курили, напросто бросили курить. Да. И забросили это подальше. Ставь лайк, если ты любишь Россию. И если любишь нашу планету. Всем пока. Пока-пока.